Итак, мы подняли катер. Сейчас будем клеить название. Встретимся на озере. Огромная скала перед нами. Спускаем первую треску. Видно? Сижу, с гусеночкой разметаюсь. Вот. Серега треску дерет, я тушенку. 50 километров по Чубской губе мы прошли. Вышли в открытое Белое море. Пожалуйста, его можно наблюдать. Там закрытое, там вот открытое. Там, пожалуйста. Вот там у нас находится Польский город. Нашли треску, наловились ее до такого состояния, что больше ловить не хочется, потому что девать некуда. Сейчас отправимся ее коптить, жарить. Это трофей. Похоже, это трофей. Хорошо он зюзю спиннинг-то. Трофей. Зюзи, трофей. Подсачек надо? Да. А вот он трофей. Трофейная. Да? Ну реально трофей. Ну да, хороший. Хороший. Килушка, наверное. Да. Никого не спит, красота, переливается красота. Кстати, говорит, ты знаешь, что налим это тресковые? Ну, похоже. Налим тресковые. Треска, налим могут. Да. Давай, покажи, чувак. 18 градусов. Белое море. В 30 почти. По ощущениям. Проверяем работу эхолота.
Рыба хорошая? Хорошая. Это тест какой у спиннинга? Как думаешь, кто это, щука? Щука, похоже. Щука? Я надеюсь, что это красный. Очень хочется, да. О, плавник большой. Пошла от нас сматывать аттракцион. Она, если что, она по-моему, пытается под лодку зайти. Если что, там скажу, даст газку. Эти. Это щука, здоровая щука. Хорошая щука. Хорошая, щучара хорошая. Очень хорошая, да? А, зацепила ты рыбу. Вот. Какая щучара-то? Какая щучара-то? Не... А, вижу. Нет, вижу. Ух ты! А, все. Сошла? Да. Давай. Вот, у тебя. пожалуйста, вам. Воблер уже покусанный. Кусановский. Дарит рыбку. Еще раз татара-та-та-та исполним на камеру. Теперь Серега. Серега больше радости в голосе. Друг ловит кушать. Подними, Серега. Короче, давайте вот